Нам вдалося відірвати Сергія Карапетяна від натопів фанатів, також попросити його про вільну хвилинку. І ось він нарешті із нами. Сергій Спишка, коментатор турнірів World of Tanks, Wargaming, Основний калібр. А як вас від цього турніру і від ігор? Ну, ви знаєте, это вообще очень круто. Во-первых, я очень рад быть здесь в Києві. Очень рад а, турнір і, вообще, все круто. турнир. Ми з вами зустрічались у Львові. Вы рады, что Львовская команда прошла финал. Вот, да, действительно тоже рада. Вот. А сейчас, буквально вот, минут через 10-15, мы как раз узнаем, какая команда самая сильная в Украине. Будет это а, Львовская команда, или это будет одесская команда. Именно а, два коллектива из этих городов вышли в финал. Это очень интересно. Я надеюсь, вы сейчас смотрите трансляцию. Если нет, найдите запись. Uh, скажи, пожалуйста, какие Ваши впечатления по сравнению с отборными турнирами и гранд финал Как ведут себя команды и как игра отличается? Она была активнее у тех играх чи сейчас она активнее? На самом деле команды уже с друг с другом уже встречались. Потому как был момент отборочного этапа, групповой, который прошел в онлайне среди этих четырех команд, которые присутствуют здесь на финале. И среди еще двух команд из Харькова и из Киева. И команды друг с другом уже встречались, играли и, соответственно, уже какое-то знание первоначальное друг от друга получили. Помимо этого, был сделан отдельный стрим мной, где я показал абсолютно все финалы. То есть то, как эти команды побеждали в своих городах и был момент подготовки. Командиров к противникам. Соответственно, это абсолютно другой уровень, нежели чем региональный. Здесь ты должен быть мобилизован все время. У тебя нет права на ошибки, потому что оппоненты действительно серьезные ребята. Мы видели, как команда, которая прошла финал непосредственно, проигрывала счетом 1-0, после этого взяла раунд, после этого взяла еще один. Другие ребята отбились, как раз это львовская команда. И в итоге на тайбрейке они обыгрывают своих оппонентов и выходят в финал. Но все начиналось с поражения достаточно обидного. И вот именно Момент мобилизации моральной, они все хорошие игроки, абсолютно точно. Но момент моральной мобилизации это то, что отличает победителя от проигравшего вот здесь, на гранд финале. А я вам атмосфера взагалі целом теотурнира, как вам организация? но ну, э, так как я все-таки немного причастен, я здесь к организации. Все-таки я э, так сказать, я не могу здесь сказать, что все хорошо. Есть. Я вижу моменты, которые можно сделать лучше. Но абсолютно четко. Я безумно рад, что люди наше мероприятие посещают. Они здесь оставляют положительные эмоции. Они болеют либо за свои команды, либо за красивую игру. И делают это искренне. Это очень приятно. Дякую дуже за интервью и ему за прекрасное комментование. А play.ua, нагибайте, побеждайте. Увидимся на YouTube. С вами был Сергей Спушка. Спасибо.